Всем привет, с вами лидер НН. Меня зовут Владимир, это Сергей. Мы уже RC12, RC15 потестировали. 2 трека уже выйдет скоро на канале. И сейчас будем тестировать Turbo 15, Turbo 10, 6 восьмерка и 12. Просто выбрали для размера, они на стойках. Все управление. Есть полный обзор на эти колонки у нас также на канале. Мы уже их протестировали, это видео записываем в конце. Сергей, как вам? По сравнению с предыдущей версией, которая только что записывался, вот эти колоночки мне очень понравились тем, что более компактные, удобные в переноске, великолепные стойки и по звучанию, если вот у модельки, как и моделька RC12, у нее очень богатый, шикарный бас, басовые колонки, то у этих колоночек мягенький, но очень хороший диапазон средних частот, широкий, полный, объемный. Очень приятно с ними работать, мне понравилось. Советую приобретать такие колонки. Всем привет, меня зовут Татьяна. Я представляю оптовый отдел компании «Лидер НН». На рынке мы с 2004 года и заслужили хорошую репутацию среди наших клиентов. Кроме аксессуаров, в которых более 10 тысяч позиций, есть высокомаржинальный продукт для каждого будущего бизнесмена. К ним относятся колонки, комбики, портативная акустика. У нас стабильные поставки, гибкая система скидок, гарантии качества. При заказе от 10 тысяч рублей доставка осуществляется за наш счет до терминала в вашем городе. Лучшее сбережение денег – это оборот в товаре. Поверь в себя, открой новые возможности. Если вы хотите больше узнать про оптовые продажи, подписывайтесь на наш канал и пишите комментарии, про какой товар вам интересно более подробно узнать.